Теперь давайте разберемся с позиционированием. Я приложу сюда скрин выдачи, который вы можете увидеть на вашем экране, и вы заметите, что практически все частные мастера. Но суть такова, что большинство тех, кого вы видите на Авито, по тем же ремонту холодильников, это сервисные центры, и довольно-таки крупные, у которых есть по 10, по 15, по 20 аккаунтов, и они, соответственно, используют эти аккаунты просто, чтобы забрать большую часть рынка на себя. И все позиционирование идет от частного мастера. Сервисным центрам люди не доверяют, а частным мастерам доверяют, поэтому используют именно такое позиционирование. Люди склонны доверять живому человеку, чем компаниям. И бытует мнение, точнее оно так и есть, сервисные центры за работу берут намного больше, нежели чем частные мастера. Поэтому позиционирование частного мастера является более верным способом. Обязательно переходи по ссылке в шапке профиля и записывайся на бесплатную консультацию.